Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы начинаем рубрику «10-й матч». Четвертый тур позади, и со мной сегодня в гостях Алексей Храповицкий, один из героев встречи, центральной встречи четвертого тура, матч Слободка против Стечкин. Сегодня мы обсудим, как и в предыдущих рубриках, самые интересные события в прошедших матчах, отметим тех, кто особенно отличился, и обсудим перспективы команд в ближайшие несколько туров. Ну, по крайней мере, пятый тур точно посмотрим. Есть ряд интересных матчей, в том числе «Локомотив Северавто», я думаю, большое количество зрителей. Ну что ж, и хронологически с первой игры. Итак, начинаем просмотр моментов поединка «Автоматика» и «Импульс». Интересный матч получился. Алексей, довелось уже вам несколько матчей провести против «Автоматики». Какие вы могли бы отметить самые серьезные, такие самые сложные, самые хорошие достоинства, так что ли сказать, «Автоматики», которые есть? Да что тут говорить, «Автоматика» слаженная команда, техничные все игроки. Сложно играть против них, ничего не скажу. Но мне кажется, им не хватает немножко какого-то упорства, что ли, я даже не знаю. Команда может подсесть в ненужный момент, а так вполне достойная, очень сильная команда. Связано, может быть, это с тем, что футболисты кажутся, не такими крепкими, не такими физически габаритными, по габаритам. Ну да, если сравнивать, например, Стечкина и «Автоматику», да, конечно, борьбы им немножко не хватает, да, посмотреть, как борется Стечкина и как борется «Автоматик». Естественно, может, да, каких-то габаритных игроков не хватает в команде. Все достаточно практически одинаковые игроки. Да, тем не менее, за счет, к примеру, в этом моменте Евгений Сазонов блестяще ушел на маневре под левую ногу. И, в общем-то, техничные практически все футболисты, да и, что говорить, все футболисты «Автоматики» техничные парни. Да, тут и не поспоришь. А как думаете, сложнее будет Слободке в этом сезоне против «Автоматики» играть? Усилилась команда? Не могу сказать ничего. Слободка тоже усилилась, и это надо смотреть по ходу. Как, мне кажется, больше всего решит настрой на игру. А там ничего не хочу загадывать, покажет игра. Алексей, в любом поединке соперников команд, когда, допустим, вы, как Слободка, смотрите на прямых конкурентов в борьбе за медали, ожидаете, наверное, есть какая-то надежда на то, что очки команда потеряет, может быть, да, даст право на ошибку в будущем в противостоянии непосредственно уже с соперником. Были надежды в этой игре, что «Импульс» отберет очки в «Автоматике»? Я надеюсь, «Автоматика» не допустит этого. Все-таки уровень другой команды, я считаю. А там все может быть. Согласен. Посмотрели мы момент матча «Автоматика». Отмечу то, что Евгений Сазонов три мяча положил, в общем-то, став, на мой взгляд, героем этого поединка. Ну и, как всегда, технично сыграли Сергей Голиков, тот же Владимир Сальков. Эти ребята трепет нервы любому сопернику, действия на скорости и технично, в общем-то, так же, как, в общем-то, и все остальные. Переходим мы к следующему поединку. Источник жизни «Максимум». Итак, начинаем просмотр моментов. Источник жизни «Максимум». Источник жизни, по мнению большинства любителей футбола в ЛЛФ, наиболее серьезное впечатление в начале сезона производит. И, в частности, вот Павел Шишкин, автор только что забитого мяча. Кстати, надо признать, что какая-то уверенность внутренняя появилась и у Дениса Конякина. Он как будто начал лучше понимать, на мой взгляд, партнеров. Да, заметно прибавил. Да, согласен. Алексей, не довелось вам, момент посмотреть этой игры? Нет, не довелось, да, не смотрел. Я думаю, будет интересно, сейчас посмотреть на одного из конкурентов непосредственных. Леша, кого бы ты отметил в матче, даже не в матче, непосредственно в этом, в котором источник жизни уверенно добивается победы, а в целом, кто тебе больше нравится в этой команде? Вообще хорошего игрока взяла команда, да, Кучкарова, конечно, да, техничный парень, ничего не скажешь. Шишкин мы знаем все, да, скоростной игрок, ничего не скажешь, а Виктор Аленин, даже и говорить ничего не надо. Команда серьезная, я думаю, один из претендентов на чемпионство. Да, на мой взгляд, совершенно верно. Источник жизни производит отличное впечатление, и мы видим, как ребята уверенно реализуют моменты, которые у них появляются. Повторюсь, на мой взгляд, появилась какая-то уверенность. Не хватало ее в прошлом сезоне, и она же была в чемпионском, в позапрошлом. Классно они разыгрывают комбинации, и, в общем-то, замечал я уже в одной из трансляций то, что источник жизни
провел классно позапрошлый сезон, когда стал чемпионом, но вот эту тактику их как-то, мне кажется, раскусили соперники, то, как они держат мяч, то, как они открываются впереди, и поэтому, конечно, некоторые изменения вот Виктор Аленин произвел. Ну, знаешь, что я скажу, я позапрошлом сезоне не играл, и по сравнению с предыдущим и с нынешним сезоном, как бы они что ни делали, все равно, даже если игроки понимают, что они могут сделать, все равно тяжело за счет техники, скажем так, Виктора Аленина. Даже знаешь порой, что он будет делать, а все равно не получается, да, отобрать мяч. Да, совершенно согласен. Итак, друзья, переходим к следующему поединку. Матч, который мы с вами рассмотрим. БС Синара. Так, БС, ну что можно сказать? Команда без спонсора неплохо начала чемпионат, 2 победы в первых 2 матчах, но потом поражение от Автоматики. И то, как сыграла команда против Синары, конечно, поразило в первую очередь началом, потому что Роман Петровский, Александр Томилин делали с соперником просто все, что заблагорассудится. Иван Демин тоже красивый мяч забил, вот сейчас мы это все с вами увидим. Леш, хорошо знаешь ребят из Синары? Да. Как ты думаешь, настроены они серьезно в этом сезоне побороться? Ну, я думаю, если все, кто играет, думаю, настроены серьезно, ну, ребятам чего-то не хватает, не знаю даже чего. Вроде игроки все хорошие, ничего не скажешь, очень хорошие игроки, могут достаточно хорошо играть и достаточно, я думаю, далеко дойти в турнирной таблице. Ну, порой даже не хватает у них замен, как мы видели. Да, вот не только хватает хотел игроков. отметить. Да, совершенно верно. Ну и опять-таки мне тоже вот в процессе по матче, пока я там где-то фотографирую, мне удается пообщаться с футболистами. Ребята сами жалуются, что действительно как-то сложно бывает иногда собрать просто боевой состав на игры. Вот. Но вот этот вот поединок отдельно взятый Синара очень здорово провела. Понятно, БС там за счет того же Сергея Крапивинцева сражался. Вообще Сергей Крапивинцев производит впечатление, я думаю, да. Кстати, если посмотреть на лучших бомбардиров, то Сергей на 2-й позиции. Серьезно, он вообще, в принципе, забивает большее количество мячей своей команды. Это было и в первой лиге, это будет, я уверен, и в высшем дивизионе. Вообще очень человек, который хорошо реализует просто свои моменты. Вот, но Синара переиграла, она и в скорости переиграла соперника, и опять-таки, повторюсь, дебют очень классный получился. И нравится мне, честно говоря, вот у Синары это такое какое-то внутреннее спокойствие, хотя иногда оно может быть перерастает. Даже кажется, как будто игроки просто приходят, играют в свое удовольствие, как во дворе. Да, совершенно не нервничая, да, согласен. А вот момент, когда БС на контратаке ловит Синару. Был, кстати, эпизод в матче, когда +1 всего был у Синары. Вот опять же отметим гол Сергея Крапивинцева. Кстати, в этом туре была сложная очень у меня ситуация. Я, когда отбираю лучшие мячи забитые, я обычно сперва выбираю просто, которые мне особенно понравились, да, запомнились. Вот в этом туре их было сразу 20 штук, и из них уже я потом выбирал 10, которые вы в итоге вот увидели в этой подборке. Вот этот мяч Сергея Крапивинцева, который до этого был в эпизоде, был в первой 20-ке, но в итоге пришлось от него отказаться. Лешка, твой, кстати, гол тоже был, вот, но там ты полполя пробежал, тоже достаточно эффектно все это выглядело. Вот, но в итоге конкуренты были, на мой взгляд, серьезнее. Да, не спорю. И вот очередное взятие ворот. Денис Богомолов. Отметим, как Фадеев даже не пытается мяч отнять у него. Наверное, это уже неправильно. Руки опустили. Да, уже при счете 9-5. Согласен. Приходило очень мало людей. Сам я первые 2 тура лечился, я пропускал. А так, команда вся еще дачный сезон еще не закрылся, там уезжают на шашлыки люди, ну что тут сделать? Ну, по идее, сегодня собрались, должны были 2 замены, но человек вот один не пришел. То есть, в принципе, до игры я знал, что мы должны были выиграть. И, слава богу, удачно выиграли, взяли 3 очка. В этом сезоне главная цель нас не вылететь. То есть, все. Другой цели нет. Главное сейчас там занять место в середине, сыграть со всеми как можем. То есть, главное не вылететь, все. Больше, да. Ну, сейчас вот у нас Дмитрий Панасюк очень хороший нападающий. Сейчас вот, опять же, пока он не может играть. В принципе, у нас состав есть уже, 7-8 человек у нас будет на игре, если будет Панасюк ходить. В принципе, я на нее сам очень рассчитываю. В принципе, больше, наверное, никого подписывать мы больше не будем. Итак, друзья, переходим к следующему матчу. Матч, который можно назвать одним из центральных в этом туре, в прошедшем ФК Гурова «Локомотив». Начинаем просмотр моментов. И сразу вопрос, Леш, к тебе. Перед игрой были ли мысли о том, кто может победить? Ну, сначала, как говорил, сомнений не было. Думал, что победит «Локомотив».
Потом вспомнил, что Гуру у нас усилилась хорошими достаточно игроками. Но все равно в большей степени ставил на Локомотив. А когда приехали и узнали, что вот вышла вот такая игра, были удивлены все, я считаю. Да, немало удивленных было этим результатом. Хочется отметить действия Дмитрия Морозова в последние матчи. Действительно, на нем большая ответственность, он много мячей забивает и много мячей именно сам создает. Вот например, в этом эпизоде, когда он у Рустама Нуриева отнял мяч и забил в дальнюю девятку. Леш, как ты думаешь, ФК Гурова, вот как они умудрились в итоге навязать борьбу Локомотиву и вытащить практически проигранный матч? Ну, самое главное, я считаю, это дух команды. Молодцы, что они опустили руки. Мне кажется, Локомотив просто подрасслабился, что уже все, осталось 1,5 минуты, ничего не будет. А тут да, удивительно, ребята конечно. все неплохие, могут сделать гол, скажем так, и не из ничего. Да, очень важный момент. Я согласен, Алексей. Сделать гол из ничего – это исполнительское мастерство. Вот. Да, оно, человек-гол, да, скажем так. Помогло в этом эпизоде. Это, допустим, это не распасовка источника жизни, это именно индивидуальные действия отдельно взятого футболиста. В данном случае вот мы видим, как Владимир Пелосян. Да, прекрасным ударом, смотри как. Да, в дальнюю девятку. Дальнюю девятку с левой ноги. Да, ну, не каждый попадет. Левая родная. Вот. Ну и, в общем-то, Владимир Пелосян сыграл ключевую роль в этой победе. Вот мы видим, как он, накрутив Алексея Котова, отдает пас на капитана, который становится автором победного мяча. 5-4. Фантастическая игра. Друзья, это я честно говорю, вижу уже, получается, все матчи третий год подряд в высшей лиге, в ЛЛФ. И это, конечно, один из матчей, который я бы поместил, не знаю, на полку поставил бы, чтобы... В архив. Да, золотой архив ЛЛФ. Кстати, хорошая идея, может быть, что-то наподобие надо сделать. Повторюсь, великолепный матч. С нами Владимир Пелосян, форвард команды ФК Гурова. Владимир, с победой вас. Спасибо. Поделитесь своими впечатлениями об игре. Впечатления, конечно, очень классные. Хорошо, что удалось нам победить. По-моему, за последние 2 минуты мы, по-моему, 2 гола забили. Ну, конечно, Локомотив полностью, то есть, ну, не полностью, конечно, но игрой владел. Но мы свой момент забили. Конечно, обидно то, что с удалением мы пропустили, хотя должны были забивать. Впрочем, ничего страшного. Доиграли матч до конца. В итоге 5-4 выиграли. Локомотиву спасибо за игру. Владимир, на эту игру вы выходили с какой целью? Все-таки противостояла вам команда, которая из верхней части турнирной таблицы. Ну как, с целью победить. Да, команда очень классная, очень серьезная. Хорошие очень игроки, подбор замечательный. Но если не выходить с надеждой на победу, тогда я не вижу смысла играть. Сегодня, Владимир, на трибуне присутствовала ваша вторая половинка, которая за вас переживала. Но также в Ютубе Генрих Мхитарян следил за вашей игрой. Что хотели передать Генриху? Бара ФДС. Все, с нами был Владимир Пелосян. Итак, друзья, переходим к матчу «Восток» КБП+. Команда, которая... Ну, «Восток», наверное, хочется сказать, что не ставит особо перед собой каких-то целей. Поговорила как-то с Антоном Бабушкиным. В удовольствие играет команда. Вот. Ну а КБП, конечно, придется очень сложно в этом сезоне. Нужно будет бороться, вгрызаться буквально в борьбу за чемпионство, борьбу за выживание. Посмотрел на Алексея и сказал за чемпионство. Леш, какое отношение вообще в высшей лиге у футболистов в команде «Восток»? Мне интересно. Ну, знаешь как, там большинство ветеранов, да, и ну, ты правильно сказал, цели каких-то, я считаю, что они не могут ставить, потому что, ну, скажем так, возраст и какая-то борьба за чемпионство, я думаю, вряд ли получится. Ничего не хочу сказать, что, да, мастерство никуда не девается, но за счет скорости просто молодые игроки их переиграют. Но команда взяла, да, у нас неплохих игроков, как Бабушкин, да, кто у нас, Кузнецов. Да, там. да, Ну, все-таки для чего-то они их берут. Может быть, выживание, может быть, хотят все-таки до призов дойти, не знаю, да. Какая у них идеология там. Ну, кстати, в этом сезоне «Восток», мне кажется, смотрится как-то более эффектно, более изящно. Более эффектно, конечно. Да, благодаря ребятам этим молодым. И, ну, насчет призов не знаю, потому что, в общем-то, за призы у нас борются команды, которые на поле устраивают такое шоу, которое выходит для того, чтобы победить, конкретно, чтобы победить. Эти команды в призах. «Восток», действительно, это видно
и по отношению, и по возможностям играет в удовольствие. Ну, вроде в удовольствие. Смотри, как Бабушкин, да, капитан команды, ругается даже на всех, на своих, да, сверстников, скажем так. Да, согласен. Все равно как-то настрой какой-то есть у него. Ну, я думаю, что во многом это понимание просто того, как команда может играть, как его партнеры могут действовать на поле, и когда он видит, что они, может быть, выкладываются где-то не на 100%, Может быть, да. требования, да, его. Ну, да, не согласиться сложно, для чего-то же претензии он предъявляет к своим партнерам, наверное, требует результата. Посмотрим, на какой в итоге. Ну, а по поводу КПП, что можно сказать? В принципе, 4-й тур подряд мы сожалеем. Мы сожалеем о том, что команду покинули сильные ребята, которые теперь выступают в первой Б. Но я боюсь, что все закончится тем, что просто эти команды поменяются местами, КБП плюс и КБП имени Шипунова. Может быть. Да, без КБП, наверное, в вышке мы не останемся. Итак, друзья, переходим к матчу Автошкола 23 Пахтакор. Команда, напомню, новички в высшей лиге. Вот у нас тут параллельно идет соперничество, как вы можете слышать, за столом настольного футбола. По матчу Автошкола 23 Пахтакор. Автошкола в прошлом туре победила, первая победа была в вышке, а Пахтакор пока не может вообще очков набрать. Соответственно, это был матч, в котором Пахтакор рассчитывал это сделать. А Автошкола, в свою очередь, здорово похвасталась новичком. Похвасталась Денисом Саватиевым, человек, который первый раз зашел в этом туре за команду и сразу забил невероятное количество мячей. 4, если быть точнее. Вот он в очередной раз автор забитого гола. Автошкола 23 классно начала матч, но в свою очередь далее Пахтакор перехватил инициативу. Леша, такой вопрос. Я знаю, команда тебе не знакома. Тем не менее, какой совет можно дать вообще новичкам, которые входят вот в самый сильный чемпионат против серьезных соперников? Главное не бояться ничего. Мне кажется, кто приходит и думает, что тут невероятные какие-то команды, я считаю, что все равны, и все могут добиться всего. Главное хотеть, главное желание. И все. То есть, в принципе, самое главное верить в себя. Конечно. Автошкола 23 именно это начала делать после того, как в прошлом туре победила и набрала первые очки. И в этом матче тоже очень много мячей она забила. В итоге, напомню, матч 7-6 закончился. Пахтакор очень классно провел вторую половину. Видите, что счет 5-1. Да, казалось бы, уже можно потерять веру в себя. Но, тем не менее, Пахтакор это не сделал. Вот. И новичок у Пахтакора также отметим Никита Соловьев. А также, конечно, команду должен усилить, вот он с мячом. И вот он забивает свой дебютный мяч. Немножко корявенько получилось, но тем не менее гол он есть гол. Еще несколько слов по поводу автошколы. Дело в том, что у нас этот сезон вообще, как мне кажется, по уровню новичков, которые зашли в команду, вообще один из самых интересных. Потому что уже не раз мы отмечали Куракова в составе команды «Слободка». Отмечали мы футболистов, которые с Пахтакора перешли в другие команды, Учкаров. И вот еще Денис Саватиев. Футболисты, которые сразу, буквально с первого матча, доказывают то, что с их уровнем нужно считаться. И вот Автошкола, кстати, победный гол сейчас будет. Нет, сперва будет выход 1 на 1 Сухропа Хайдарова. Он не забивает, кстати, чтобы гол, да, если бы он забил. Вполне. И не забиваешь ты. Забивает тебя, правильно. Да, сделал это Денис. Мы видим эпизод, когда он 1 на 1 остался с Никитой Соловьевым и в ближнюю девятку. Классно. Хорошо все сделал, правильно. Вот, поздравляем Автошколу 23 с победой. Вторая победа в высшей лиге. Достойное уважение. Наверное, все-таки осваиваемся потихоньку. Думаю, надеюсь, что впредь будем продолжать играть в том же духе. Сегодня интересная игра получилась. Первый тайм уверенно победили, выиграли. Во втором сами себе проблемы стали придумывать. Слава богу, хорошо, что все так закончилось на самом деле. Может, опыта еще не хватает, хотя в прошлом году было то же самое, мне кажется, у нас. Никогда мы спокойно не могли заканчивать игры. Что-то надо над этим поработать как-то. Спину я сорвал, тяжело ходить, не то что бегать. Все. А в составе все, во-первых, хочу сказать всем спасибо, все молодцы, даже и за второй тайм все молодцы. Ну, конечно, новичок наш сегодняшний, Денис Саватеев, я думаю,
на всех произвел впечатление своей игрой, забил много мячей, по-моему, 4, если не ошибаюсь. И самый важный победный гол, конечно, тоже на его счету. Ну, молодец, понравился очень. Дебют хороший. Вот. Ну, его выделю особенно, но так сыграли все на уровне вполне, молодцы. Команда сыграла хорошо в целом. Итак, друзья, переходим к следующему матчу. Шахтер Голд Клаб. Матч, в котором Шахтер бесспорно был фаворитом. Напомню, что распалась команда ТЭК, и часть футболистов, а именно Ян Мартын и Иван Пульвери, перешли в Шахтер. В этой игре главная действующая роль была у Дмитрия Трегубова, но это мы сейчас все с вами увидим. А на ваших экранах классный гол Михаила Никульчева, практически со своей половины поля он забил. Леш, такой вопрос. Андрей Казаков бывает на тренировках забивает такие мячи? Нет. Ну помните, как в прошлом сезоне, не помню, с кем играли. Хет-трик, да, сделал неплохой. Да, помню. Вроде получилось один раз, но не пробует больше. Наверное, боится. Надо признать, да, такие моменты запоминаются, тем более Андрей никогда вы не используете его в качестве пятого полевого, он хорош на воротах, там он делает свою работу. У нас есть Петров, который может так за центр поля забить такой гол. Да, Артем Петров часто используется командой Слободка, напомню, в качестве пятого полевого. Андрей Казаков действительно в прошлом году был такой матч, в котором Андрей умудрился 3 мяча забить, это невероятный, конечно, результат. Здесь же у нас непосредственно в этой игре Шахтер уверенно лидирует, счет уже 4-2, и продолжает команда феерить на поле. Понятно, что, конечно, Голд Клабу не хватает и сыгранности, и возможностей физических, ну и, наверное, тем не менее отмечу, что в этом матче, по сравнению с прошлыми, команда выглядела уже более уверенно. Может быть, потихонечку просто вкатывается, она понимает уровень общий команд. Но, конечно, повторюсь, будет очень-очень тяжело. Говорит, опыт высшей лиги получает, все пойдет. Да, все должно пойти, потому что могу вспомнить, в позапрошлом году команда БС, она играла в высшей лиге в позапрошлом году, потом вылетела, провела блестящий прошлый сезон в первом дивизионе и вернулась, и неплохо пока смотрится. Вот БС в данный момент на 10 месте, 2 победы, 2 поражения. Итак, переходим к следующему матчу. Северавто Тандер Эрцту. Начинаем с просмотра моментов. Леш, как тебе Север в начале сезона? Да неплохая, да я бы сказал, и Тандер хорошая команда. Я думал, тут тоже, если честно, 50 на 50. Но все-таки, наверное, Северавто больше опыта, скажем так, в высшей лиге. Если ребята знают, как играть, все молодцы. Показали свой футбол, выиграли. Да, действительно, Север включился, когда это потребовалось, потому что был эпизод в начале, или в конце, по-моему, в начале второго тайма, когда Тандер даже вышел вперед. Вот, тем не менее, Север игру не упустил и, забив несколько мячей подряд, в итоге одержал победу. Тандер, на мой взгляд, будет бороться, отнимет он, как мне кажется, очки у лидирующих команд. Ну, с кем-то он должен, наверное, сыграть ничью, где-то, может быть, даже и... Да, серьезная команда, ничего не скажешь, хорошие ребята. Да, по подбору футболистов. И видно, выкладываются ребята, видно, как стараются. Хочется показать свои лучшие качества. Молодцы. Леша, такой вопрос, связанный с показом своих лучших качеств. Есть разница, насколько она существенна, когда ты играешь перед трибунами и тебя снимают в прямом эфире, либо ты просто вот в обычном зале играешь, какие-то внутренние ощущения другие? Ну, знаешь, на игре об этом забываешь на самом деле. Вот и все, ты настроен на игру и не думаешь на самом деле ни о зрителях, ни кто тебя снимает. Вот и все. А потом смотришь на себя со стороны и порой смеешься в каких-то моментах. Вот. Ну, вот такое бывает, в принципе, я думаю, не только с любителями это происходит, с профессионалами тоже. Так что в этом нет ничего зазорного. Ну, а возможность посмотреть сразу после игры, конечно, моменты матча, я думаю, это такое серьезное достижение. Всегда прихожу домой, смотрю, как сыграли. Закончился матч победы Северавто, напомню, 5-3. В итоге они победили, и это, между прочим, 4-я победа подряд. В следующем туре, как мы уже говорили, Северу предстоит сыграть классный матч с Локомотивом. Будет, если так пробежаться по остальным поединкам, то по потенциалу, я думаю, именно он центральный, все остальные встречи. Ну, еще вот, я думаю, Леша, твой поединок с Шахтером тоже достаточное количество зрителей наберет. Шахтер
крепкая команда. Итак, друзья, мы переходим к центральному поединку высшей лиги Стечкин-Слободка. Начинаем просмотр моментов. Параллельно, Леш, такой вопрос. Настроения перед игрой какие были? Было ли какие-то опасения, что третье поражение подряд потерпите? Об этом не думал. Команда, я считаю, настраивали серьезно, потому что соперник принципиальный, настрой был боевой. Ребята просто были немного подуставшие, приехали из Москвы с соревнований, сразу с автобуса пришли в раздевалку. Ну, команда в какой-то момент собралась и показалось, что он может обыграть принципиальный соперник в сильной команде. От себя хочу сказать, что, Леш, команда Слободка большие молодцы, смогли настроиться и со стороны на поле вы выглядели действительно временами, момент, особенно когда мячи забивали, более серьезно настроенными на игру, чем соперник. В свою очередь Стечкин боролся тоже неплохо и, в общем-то, дважды они сравнивали счет. Вот этот момент, когда получился голевой рывок из 2 мячей, как-то специально, может быть, команда ждали таких моментов, когда сможете на контратаке поймать соперника, либо просто игра складывается. Не специально ничего не ждали, просто момент есть момент. Был момент, забили, все. Ничего не ожидали. Ну и вот второй гол, который в этом эпизоде будет забит, это как раз твой гол, Леш. Скажи, в эпизоде, когда сделал рывок, ты от Михаила Крупачева, чем руководствовался? Успеешь, не успеешь? Вот Казаков вел мяч и просто посмотрел, что есть коридор, и решил попробовать немного, почему бы и нет. Ну, получилось, и забил. Да, Лесной увел защитника, и зона появилась, в которой ты как раз... Ну, увидел большой коридор, что есть возможность. Да, получилось здорово, тем более в концовке мяч Стечкин забил, на счет 4-3 стал. Были там, конечно, споры, был мяч или нет, но все-таки вроде бы как был. Поздравляю с победой. Думаю, что это начало как раз того времени, когда Слободка будет подниматься по турнирной таблице, потому что сейчас 9 место, это явно, Леш, не ваше место. Да. Ну и в следующем туре с Шахтером игра. Желаю успехов. Шахтеру тоже желаю успехов. Всем командам желаю забить большое количество красивых мячей. Высший дивизион в этом году у нас очень хороший, много классных исполнителей. Поэтому самое главное, давайте, ребята, играйте без травм. Ну и, конечно, любите футбол. Спасибо, Леша.